забыла про черника. Ой-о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 й. Мамочки, Саш. Все нормально. Тише-тише-тише-тише-тише-тише-тише-тише-тише. Саш, стоп. Тише-тише-тише-тише-тише-тише. Сука, блядь. Козел вот этот. О! Зеркало ему снес, ни хера себе. А ты сам подвинься. Там вот отсюда, потом все стоят и только люди идут. Да. Выбирай место для разворота, Саша. Вот. Вот там. Есть смысл такое делать. Вот, ебать. Бам, березу. Там возьмем, посмотрим, блин, он как-то разъебенился красиво. Ух ты! О, чё творит, блядь? Если был боёв, блядь. Мне прям страшно, Андрей. Как хорошо, что это. Не надо было тут сворачивать. Я прям чувствую. Сейчас пойдем посмотрим, блядь. Вечером, перед тем, как идти спать, я пригласил короля на свою квартиру, чтобы обрезать ему волосы и помочь переодеться в платье простолюдина. Мужчины вышли. Оба! Готов! Готов! Убежит! Убежит! Убежит, сука! Ого!
на тормоза пропали, блядь. Ух, нихуя себе! Хо-хо-хо! Нихуя! Ха-ха-ха! Ай, долбоёбка! А-а-а, нихуя себе! Пиздец! Обоссаться и не жить! Есть. Авария. Это, блядь, сука. Я, представляешь, что я на его лицо посмотрю.